Друзья, всех приветствую на своем канале. Сегодня мы будем готовить картошку с овощами и фаршем в духовке. Приступаем готовить. Морковку, лук и перец будем обжаривать не на большом огне, на подсолнечном рафинированном масле. Овощи обжарили 2 минуты больше не надо. В фарш мы добавили яйцо, куриную приправу, душистый перец и соль. Будем перемешивать. Картошку мы порезали тонкими пластинками, по 2, где-то 3 миллиметра. Перец, соль по вкусу. Помидоры мы нарезали пластинки, чтобы потом накладывать их слоями Нашу форму с картошкой Сейчас будем готовить соус Наша картошка пустила сок Мы его вылили в тарелку Добавили столовую ложку майонеза И кетчупа Крахмал очень хорошо скрепит наш соус И будет замечательная корочка в Смазанную форму подсолнечным рафинированным маслом Мы будем слоями накладывать сейчас картошку Накладываем не толстым слоем картошку, сверху мы ложим начинку с морковкой, перцем и немного майонеза. Накладываем сверху фарш. Берем ладошку, так его разравниваем сверху накладываем. Накладываем еще слой картошки. Желательно не сильно тонко. Чуть побольше, конечно, картошки надо наложить. Друзья, вы, в принципе, можете сами себе делать слои, как вы хотите, какие у вас там будут фантазии, ингредиенты. Поделюсь с вами своим, своим рецептом. Там будете смотреть на ваше усмотрение. И накрываем фаршем. На фарш накладываем слой помидора с фасолью. Сверху накладываем последний слой картофеля. Накрываем фольгой. Делаем небольшие отверстия. И отправляем в духовку. Наша духовка разогрета на 180 градусов. Будем запекать приблизительно около часа. Прошло 25 минут, мы снимаем фольгу и заливаем соусом и отправляем в духовку. Картошка у нас была в духовке час и 10 минут. Сейчас мы положим сыр и отправим в духовку на минут 5. Друзья, наше блюдо уже готово. Смотрите, какое оно замечательное! Аромат стоит на всю кухню. Сейчас покажем в разрезе наше блюдо. Друзья, смотрите, какое у нас в разрезе. Очень аппетитное блюдо у нас получилось. Если вам понравился наш рецепт, пишите комментарии, ставьте лайки. Еще увидимся. Пока-пока!